Значит, в общем, когда я уже закончил ремонт машинки практически, поменял некоторые детали, нашел даже винтик вот на эту подигольную пластинку. Здесь вот у меня слезло покрытие вот это никелированное. Ну, как-то решим эту проблему. В принципе, эти пластины есть. Это новая проблема в том, что эта подигольная пластина, она вот, ну, она с завода, она родная, новая, в очень хорошем состоянии. Там низ нигде не простукан, не деформирован. Сама подигольная пластина, она обычно иголкой ее до такой степени разбивает, что там уже потом как бы трудно что-либо ремонтировать, что-либо делать. Ну, в общем, эта пластина очень хорошая, я ее оставлю, потому что она лучше тех, которые я могу сюда поставить. В общем, при движении, при шитье у меня начал возникать скрип. Еще раз говорю, вот он был вот как будто вот... И он был непостоянный, а он в какой-то момент, я даже, вращая колесо, даже поймал положение, при котором вот он именно здесь скрипел, то есть не при полном обороте колпачка, при вращении вот этого челнока пробеги, не при полном, а вот в каком-то одном положении. Скр. Я это поймал положение и вот, разглядывая всю эту ситуацию, я стал как бы пытаться найти этот дефект, из-за чего он происходит. Вот скр. И оказалось, я поменял, во-первых, вот смотрите, у меня есть корпус такой, где этот челнок вращается. Челнок — это вот эта штучка, вот эта вот скоба. Это колпачок, и в нем шпулька. Вот эта катушечка с нитками. А сам челнок — вот эта штука. И вот этот челнок, когда он бегал, он скрипел, когда там был колпачок. Это возникали проблемы. Потому что он меня немного путал, потому что я начинал искать, во-первых, в первую очередь, что где-то, ну, вы же понимаете, если я там в предыдущем видео рассказывал, что мне пришлось из левого колпачка сделать правый, и я ожидал, что, конечно, идет скрип от того, что у меня, условно говоря, нестандартный колпачок. Я думал, что челнок задевает об этот колпачок, такое вполне возможно. Но этого не происходило, работало вполне нормально все. Но скрипел он именно, когда здесь был колпачок. Вот скрипит, когда колпачок. Колпачок убираю, начинаю машинку шевелить, механизмы прокручиваю, не скребет. С колпачком начало скрести. Я начал, ну вот в таком положении, я начал вот так вот поддевать, вот так вот подсаживать вот этот челнок. И в момент, я прям поймал вот это положение, в котором он вот тын-тын-тын-тын, именно в этом, не целый ход, когда делает, а именно вот в этом вот, в маленьком таком полуобороте. Скр, вот идет скребление такое. Вот, я начал вот так вот через отверточкой вот так вот подсаживать, скрип исчез. Ну, вроде как вот челнок с чем-то, с чем он? Дело в том, что вот этот вот колпачок, он как бы за счет цилиндра, который внутри него находится, вот, он как бы висит на челноке. То есть получается как бы, но тем не менее за счет вот этой защелки колпачок все время на месте стоит. Теоретически как бы колпачок не подвижен, а челнок сам вращается, хотя он висит на оси именно вот этого челнока. Но, тем не менее, возможно, что, значит, трение было. То есть, вот эти места здесь, они такие вот блестящие, вы даже можете увидеть. Вроде как это места вот контакта. То есть, трение вполне возможно было здесь. Главное, когда его вынимаешь, скрипа этого нет. В итоге я пытался это место найти. Найти как? Ну, я же говорю, вот отверточкой подсаживаешь, все. Начал смазывать эти места. И здесь на челноке, и на
колпачке ничего не получается. Скрип происходит дальше. В итоге все закончилось тем, что это другая модель. Видите, у меня здесь металлическое, все здесь пластмассовое. То есть, как бы вот что-то такое было вот пластмассовое. Какой-то такой пластмассовый скрип. Пластмассовость это прям вот чуть ли не морзянкой передавала внимание, трение об пластик. То есть, здесь вот металлическое кольцо, там оно пластмассовое. Терлось вроде как вот об это. Я там внутри все смазал, собрал, скрипит. Я смазал челнок уже вот так вот по кругу везде, здесь прям кисточкой вот прям покрасил. Вот, скрипит. И скрип этот закончился, когда я пластиковую вот эту шайбу, она капроновая, не знаю из чего она там сделана, какая марка пластика. Вот видите, у меня здесь вот идут следы, вот эти вот. Это вполне возможно, что это фаска, но также вполне возможно, что это, скорее всего, вот это место натирает. Вот. В итоге я достаю эту шайбу, и я ее много раз снимал, собирал, скрипит. И в итоге потом, когда я взял кисточкой уже по всему кругу, даже не те места, вот как вот на этом, что вот тут вот, потому что там было видно, в каком месте там прилегало плотно, но по всему кругу, когда все это промазал, и даже вот сюда в торец мазнул, и поставил я челнок, и вот в итоге вот у нас ситуация такая вот, как она сейчас. То есть скрипа никакого нету. Всего лишь смазал вот эту пластмассовую прижимную. Вот видите? Ну, это у меня там какой-то там пакет задеет. Вот видите, нету. Только слышно, только вот это вот движение самих деталей. Вот такая вот была проблема. И эту проблему, тем не менее, удалось решить. Сейчас этого ничего нет. Какие еще были поломки у этой машинки, у которой, вы знаете, машинка в таком состоянии находится, что невозможно сказать, что на ней шили вообще, потому что обычно, когда берется швейная машинка, сразу у нее смотришь вот эти места, потому что иногда попадаются машинки, у которых вот это вот чугунная вот эта вот поверхность, она здесь уже просто не то, что краски нет, здесь вот так вот все без краски, и видно прям чугуняк, вот тут пятно без краски. То есть это те машинки, которые очень многое время эксплуатировали. Здесь никаких не царапин, вообще машинка в идеальном состоянии. Если бы здесь вот, здесь, конечно, была вот эта обычная стандартная ленточка, туда были натыканы иголки, и вот видите, краску подцокали. Но по поверхности на машинке не шили. Да, втыкали иголки, да, конечно, вот было. Вот эти все механизмы видно. Я не знаю, это резиновое колесико, оно немножко деформировано, но там остались вот эти вот литниковые, вот эти вот наросты от, когда, знаете, формы немного смещены, и вот они даже не изношены здесь, эти наросты остались литниковые. Когда две половинки собирают, потом туда сырую резину, и потом включают температуру, и вот это резиновое колесико получается. Не похоже, что мотало. И при этом, при всем при этом, так сказать, при этой невинности машинки, тем не менее, вот здесь вот есть вращение, но видно присутствие отвертки вот на этих вот болтах. И там, на втором таком же, его не очень видно. Второй, вот он у нас, вот. Тоже видно, что их трогали, потому что срывалась отвертка. С машинкой работали. Ну еще из деталей пришлось мне поставить сюда. Видите, у меня с этой стороны вот она черная крышка,
А с этой стороны, видите, я поставил металлическую. Пластмассовой у меня, к сожалению, не нашлось. Но, в принципе, тут главное закрыть. Вообще, к этим железным крышкам идут пластмассовые барашки. А к черным вот таким, вот эта родная стоит, к ним идут никелированные. Вот странно. Ну вот у меня получается здесь несоответствие. Здесь должно быть либо черная пластмассовая крышка, либо если это железная, значит здесь должен быть барашек такой черненький. Показать его сейчас не представляется возможным. Что еще было? Что еще? Какая возня еще происходила с этой машинкой? Ну пришлось дополнительно смазать некоторые места. Просто во время изучения там возни с теми или другими, значит, исправлениями на машинке, пришлось еще раз снять редуктор. Что-то там я уже сейчас не припомню с редуктором. И снизу, главное, там был момент, когда перевороты, и там пришлось, уже просто так, чисто для профилактики, я просто нашел там подвижные места, куда можно было капнуть масло, и я на всякий случай капнул еще раз туда и туда. Ну вот видите лапку, прижим лапки, видите, как я сильно его выкрутил, потому что он был вообще загнан туда в самый низ. Что там делали, неизвестно. Ну, о том, что вот тот второй болтик пришлось найти и сюда установить. Это я уже говорил. Вот. Ну, все время, знаете, вот во время работы все время опа-на, вот, опа-на, вот. Вот сейчас рассматриваю, вот смотрю, что здесь вот, видите, вот какая-то там пыль закоксованная, а машинка стояла как бы без работы, и сразу понятно, что сначала там набирается пыль, потом эта пыль начинает, если при первом же удобном случае, там, знаете, окно открыли, что-то еще, эта пыль начинает набирать сырость, потом окно закрывают, а здесь уже вот эта вот зашлакованность, она уже здесь оказывается такой мокрая ватка, и там начинается ржавчина. Ну вот сейчас мы вовремя увидели, убрали. То есть вот по ходу ремонта машинки, то есть все время на какие-то такие вот моменты натыкаешься, и все время приходится с этим работать. Маслом, конечно, залил избыточно. Сейчас она постоит. Сейчас это масло, там, где надо, оно упадет вниз. Там, где надо, оно вот шил. Это масло утянуло в подвижные соединения. Просто-напросто затянуло. Их туда затянуло. Это масло его затянуло в подвижное соединение. Потому что уже здесь вот уже масла нет. Потому что пришлось нитки перематывать, это масло сразу съело. Пришлось немножко регулировать вот этот вот прижим тоже. Ну, вот такие были работы проведены. Вот так.